Кошмар, а ведь только за клизмой ходила. Охренеть, мы в лучшем из миров. Барри, не кисни, весь кайф пропустишь. Ну как же так? Я не помог Фрэнку, когда был ему нужен. А ведь он столько раз меня защищал. Какой же я, оказывается, трус. Он мне не простит, я себе не прощу. Так, Барри, единственный способ почтить его память — это напрочь забыть о нем. Да и, скорее всего, он жив. Топает назад в наш отдел, завтра будет дома. Радуйся, что мы здесь. В жопу чувство вины, давай. Улыбочку. Вот, губки-то сами вверх ползут. А, ну вот так. У-ху. Да, мы же в лучшем из миров, черт возьми. Пацаны, готовь? Сейчас будем всовывать, как нам суждено. Гарн, ты чувствуешь? Красотища. Нас распаковали! Как же хорошо, мужики! Тут так красиво, что я сейчас расплачусь! Ноги разомни, Карл! Давай конья! Да, я первым попаду в вечность! Эй, Картокер! Молодцом, мужик! Мы с тобой! Да! Меня омывают руки благодетельницы! О, мальчик мой! Поход сыграли горд. Боюсь! Смешой, твари! Меня смешой! Срань, Кортокер! Не добитая ты, сука! Глаза! Мои глаза! Но! Прошу, но! У меня же фамилия! Сын, за что она так с тобой? Хороший мой Карл, что же они натворили?